Добрый день, ребята, присаживайтесь. Я очень рада вас приветствовать снова у меня на классном число. Я хочу, чтобы вы посмотрели один из сериалов «Вера Лучше». И после просмотра ответили на вопрос, о чем мы сегодня с вами будем говорить. Пожалуйста, внимание на экран. понеси мой рюкзак. Да, мы сегодня с вами будем говорить о дружбе. И наша тема называется «Дружба». Хорошо, скажите, пожалуйста, вот главный герой, вот этот пальчик, является сам настоящим другом или нет? Нет. Нет. Почему? Как думаешь? Потому что он просто пользуется другом для друзей. Правильно, он пользуется другом для друзей. Еще почему? Кто так думает? Александр? Я тоже там думаю, что он всего лишь пользовался своими друзьями, и поэтому часто друзья от него уходили, и он был все время в поиске новых друзей. Да? Давайте тогда узнаем, как же мы должны дружить. И поиграем с вами в игру, которая называется Правила дружбы. У нас здесь есть плакат, где здесь написано, что должен делать настоящий друг. А у вас на столах есть желтые стикеры. Вы туда должны написать глагол, что должен делать настоящий друг. Например, помогать. Потом мы их повесим на плакат наш и почитаем, что же, по вашему мнению, должен делать. Если случится беда, помочь людям. Да? Следующее. Не ссориться, беречь, помогать. Не ссориться с друзьями – это важно? Да. да. Важно. Хорошо. Дальше. Помогать друг другу во всем, в радости и в горе. Помогать быть вежливым. Помогать быть вежливым. Уважать. Когда вы с кем-то дружите, общаетесь с друзьями между собой, между одноклассниками, важно быть вежливым. Eu отнести тяжелый монитор в мастерскую. Ответьте, пожалуйста, что вы сделаете на на этом месте, Диана? тяжелый монитор. Правильно, ты поможешь Ренат, что сделает? Помочь отнести тяжелый монитор. Mm -hmm, хорошо, а, Илья. Помочь отнести монитор. Помочь отнести монитор. Хорошо. А теперь скажите, пожалуйста, какую поговорку или какую пословицу вы можете сюда подобрать? Или имей, тебя не друга имеет себя не жалеть. Друга иметь, себя не жалеть. Еще у кого какие-то Все? У кого? Давайте теперь проверим. Подходит, подходит. Друга иметь, себя не жалеть. Смотрим следующую ситуацию. Вы играете в футбол в лет ваш друг сломал руку. Что же вы сделаете? Привет. А, а хорошо. Или вы что сделает Я не позвонила. Занял в скорую, Ренат что сделает? Человек. Хорошо, Алина? Я говорю, не принял подарок, но мы все равно расставили. Молодцы, да. хорошо. А когда пословица сюда подходит? К этой ситуации. Вдруг за деньги Вдруг за деньги Правильно? Правильно? Да. Хорошо. Давайте тогда посмотрим следующую игру. Бери пословицу называется. Сполним урок русского языка и вас Возьмите начало пословицы, вам нужно ее закончить. Первое. Нет друга ищи, Лина. Нет друга ищи, а найдешь друга. Правильно? Да, хорошо. хорошо. Дальше. Не имея свои идеи. Они судьи. Молодцы. Следующий. Один за всем. Не надо. И все за Молодец. Дальше. Человек без друзей. Не надо? Как дерево без корней. Как дерево без корней. Молодцы. Играть следующую игру, которая называется «Сеансовые близнецы», да? Я спрошу у вас, как вы думаете, наш класс дружный так или нет? Дружный. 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 Скажите, пожалуйста, почему вы так думаете? Рина? Потому что мы всегда друг друга помогаем. Хорошо. Ирина. Защищаем. Защищаете друг друга. Асу. И друг друга да. поддерживаете. Друг друга поддерживаете. Еще. Еще какие предположения? Рина? Уважаем. Уважаем. сыграем игру, которая называется «Сианские призницы». Мы должны будем нарисовать портрет нашего класса. Пожалуйста, мне нужно два добровольца. Игра парная, нужно по две пары ходить и рисовать. Пожалуйста, кто начнет? Давайте, Юля и Юля.